thank you

Сейчас день приходит. А, звонит мне. Шеф, я не могу попасть. Я ну, в смысле, а как ты хочешь буду попасть, если у тебя даже нет пропуска? Мне интересно было, как он вообще попал в подвал. Да, что там, работает, Я, значит, пришел, это там

Следующая остановка – станция Шереметьево-1. Шереметьево Осторожно, цепи не закрываются. Eu Obrigado.

В соответствии с правилами провоза жидкостей в салонах воздушных судов, не разрешается провозить ручной кладь, только не опасных жидкостей, а на и гели, длинных сил не превышающих 100 мл. Суммарный объем провозимых в ручной кладе жидкостей не должен превышать 1 литра на пассажира. Все жидкости, превышающие указанные нормы, должны сдаваться в покраже информацию вы можете получить на специальных информационных стендах, и на